Ох, это озеро. Ольшанские карьеры. После леса мы приехали поплавать. Заход здесь такой бархатный, водоросли приплыли, а дальше песочек. Но очень вода хорошая, но волнуется прямо в лицо. Плещет ветер. На берегу прохладно. Но в воде хорошо, прекрасно. Вот такое озеро. Лодки уплыли, где-то лодки тут. Вот такое у нас озеро. Бесподобное. Хорошо. И вода приятная. Мало кто купается, но машины есть. Будний день. Машин много. Ну что ж.